Если вас беспокоит кашель, бесконечный кашель, то это его уберет. Мы вдыхаем носом 9 раз подряд и держим дыхание. То есть вдох, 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 вдох. Держим дыхание, стучим по груди и 10 раз сгибаемся и разгибаемся грудью. Продолжаем держать дыхание. Дальше мы держим дыхание и поворачиваемся грудью 10 раз влево-вправо. И после этого издаем звук му. 10 секунд. Издаем. И после этого ваш кашель уйдет. Пользуйтесь.